Самодельный холодильник на элементе Peltier, версия 2.0, 2014 год, часть 1. Здравствуйте! Предлагаю вашему вниманию вторую версию самодельного холодильника для бытовых целей на элементе Peltier. В отличие от предыдущей версии, здесь я поставил вместо самодельного радиатора бэушный кулер с радиатором от процессора. Также я добавил еще один элемент Peltier, но об этом позже. Основание из оргстекла я оставил от прежней версии, досверлив два недостающих отверстия. Обращаю внимание, что винты крепления для горячей и холодной стороны должны быть изолированы друг от друга. Отверстия просверлены так, что винты утапливаются вглубь основания. Для лучшей теплоизоляции я залил шляпки термоклеем. Ждем, пока клей слегка подсохнет, и выравниваем за подлицо основания. Устанавливаю заранее подготовленную прокладку из теплоизола. Один элемент Peltier я еще в прошлый раз приклеил к радиатору с помощью теплопроводного клея. Второй Peltier я обмазал теплопроводной пастой и прилепил к первому элементу. Закрепляю к основанию радиатор горячей стороны с бутербродом из Peltier 4 гайками. Теперь я объясню, почему два Peltier и почему я их соединяю параллельно, а не последовательно. После замены самодельного холодного радиатора на теперешний у меня оказался зазор между пятками радиаторов, равный двум элементам, а замеренная мощность одного элемента при питании от компьютерного блока питания оказалась заметно ниже заявленной. Вместо 60 получилось 39 Вт. Это и подтолкнуло меня к мысли купить еще один Peltier примерно за 100 рублей в китайском интернет-магазине, и мне не пришлось изменять конструкцию устройства. Ставлю вырезанную рамочку из теплоизола для большей теплоизоляции сторон. Peltier и пятку радиатора я заранее обработал теплопроводной пастой. Устанавливаю радиатор холодной стороны на основании и прикручиваю 4 гайками. В конструкции я использовал элемент Peltier марки TC1-12706. Закрепляю кулер. Здесь пришлось немножко переделать конструкцию подручными средствами, чтобы вентилятор выдувал холодный воздух от радиатора. Подключаю электрику к компьютерному блоку питания. Peltier разделил на разные контуры питания, чтобы уменьшить ток в проводах. Для удобства быстрой сборки-разборки я заранее все провода подпаял к разъемам от компьютерной электрики. Важно! Не перепутать полярность элементов Peltier, ибо последствия непредсказуемы. Горячая сторона нижнего Peltier должна контачить с холодной стороной верхнего элемента. Для замера температуры я отключил холодный кулер, чтобы теплый воздух комнаты, прогоняемый вентилятором, не нагревал радиатор. Радиатор охлаждался несколько минут, запись ускорена, чтобы сократить время фильма. Температуру вы видите на экране. Минимальная температура радиатора получилась около 4,5 градусов Цельсия.
Делаю замер напряжения с блока питания, подаваемого на элемент пельтье. Показание 10,75 вольта. Замер тока показал 3,64 ампера. Таким образом, потребляемая мощность одного элемента пельтье оказалась чуть более 39 Вт. На этом прощаюсь с вами, до новых встреч. Послесловие. После сборки и проверки устройства оказалось, что нижний элемент пельтье вышел из строя, вероятно из-за избыточной затяжки винтов и пережима радиатором. Температура в 4,5 градуса измерена на радиаторе при работе одного элемента. Дальнейший опыт отложу до покупки нового элемента. Есть интересная идея изготовления корпуса холодильника, но об этом в следующей части фильма. Всего наилучшего.